Привет! Сегодня у нас на обзоре шикарная компонентка от компании Aura Storm 6.2 CS. Итак, предлагаю посмотреть, что у нас в комплекте. Первое — это гарантийник. Второе — вот такая вот серебристая наклеечка, шаблон для выреза динамиков. То есть уже видно, как ребята заморачиваются над своей продукцией, и нам от этого, конечно же, становится легче. Далее у нас в одной коробке идут 3 коробки. Упаковано все это очень добротно. И здесь у нас получается сам динамик. Сетки, конечно же, в комплекте. Такая вот красотень у нас. И касаемо кроссоверов, вот они. Все припаяно, то есть нам не надо отдельно ничего выводить. И все это дело можно уже слушать. У ребят в комплекте есть все необходимые провода для подключения. Данный провод мы подключаем к динамику, а этот от динамика подключаем уже на пищалку. Купольные пищалочки тоже брендированы, выглядят зачетно. И есть также второго вида крепления для этих пищалочек. Кстати, в комплекте есть крепление самих динамиков. Ребята заморочились, подогнали нам много ништячков, поэтому предлагаю все это дело установить, и соответственно мы прослушаем, как это у нас играет. Ну что ж, дорогие друзья, установили мы динамики 16 типа размер, шелковый купольный твиттер. В данной ценовой категории такого мало где встретишь. Поставили защитные сетки, все подключили от магнитолы. Номинал данных динамиков 61 Вт. И, кстати, у ребят есть еще различного вида проставочные кольца для любого типа автомобиля. То есть на любой вкус и цвет можете выбрать. Я выбрал угловые, но немного просчитался. И под данную компонентку они не особо подходят. Ну ничего, я зайду к ребятам на сайт и выберу что-нибудь другое. Ладно, меньше слов. Предлагаю послушать, как все это дело у нас играет. Динамики играют громко, четко, чисто. Их даже не пришлось настраивать. За счет встроенных конденсаторов играет все очень и очень четко.